Это Гибранс и мой друг Лео. Всем здорово! Это вторая часть про Чикина с красными глазами. Короче, не помнишь того это? Красного челика с глазами. Да, помню. Да, помню. Конечно. Как его забыть, ё-моё? Алло? Там кто-то? Там кто-то есть. Где? А, реально, подожди. Где? За деревом. Пропал. Реально? А, да. Я Да пока... не суй же свой клюв в огонь! Да не суй свой клюв в огонь! Всё, давай лучше спать. Блин, не залезайте. Давай, я спать. Всем... Эй, мы проснулись, ночь, час. Беру с собой фонарик Ай, и идем рассказывать. погнали. Алло, клетка сама появилась. Ну что, я пришел за вами. Стреляй по нему! Нет, не надо, он хочет что-то сказать. Вы убили мою жену. И значит, вы напросились. Отчимы! Ай, ты что сделал? Где эта подруга? Я его сейчас со снайперки прибью. Не надо. Дальше, медведь. Да это легко вообще. И дальше, Джаба Джош. Джамба кто? Блин, меня убили. Ай, ты что сделал? И сколько у него хп? И дальше. Снеговичок. Сзади! Давай. А, что за? Ай-яй-яй! Купи его! Отлично. Да. Зелень склада. А, что это? Ай! Головый. Это легко. Просто босс ударить. И все. Все, я его пристрелю. Где он? Где красный монстр? Я его убью. Давайте. Не надо. Даже как флаги. Я утопнулся. Есть. Это что? Остался только я. Ну что, будем... Что этот красный вообще? Алло, у меня пушки пропали. Все. А, у меня тоже. Что такое? Ты что сделал? Ну ладно, тебе сказал. Где ты, колодюк, клетка? Погнали его мочить! Погнали! Алло, там кто-то красный! С глазами. Нет, Натуры. идет бить! Давай я его еще кулаками замочу. Алло, нет, давай я уже близко. Давай! Пускайте меня. На, огонь. Спасибо. Ну что, давай спать. Ну да, давай. Эй, все, проснулись. Хороший день с облачками. Алло, там что-то черное. Давай, алло, давай к черному точку пойдем. Он еще больше становится. Он еще больше становится. Где? А, реально какой-то черт. А когда мы уходим, какое оно становится? Маленькая. Вдруг мы еще близко подойдем? Нифига! Меня крутит! Меня засасывает! Хватайся за что-нибудь! За землю! Я не знаю! За дерево! За дерево! За дерево, давай за дерево! Я сорвался!
Давай! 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 Все, меня прицепило сюда! Давай, тянись! Забыла! Давай! На! Почти. Секунду. Ой. Все, уходим, пока она большой не стала. Всё, давай лучше спать. Не, давай лучше поедим, а то мы не ели Да, а то мы голодные в этом лесу уже. пиццу. Так, все. Так, взял в руки и начинал есть. Вкусная пицца. Ага. Чикен. О, Нормальный песика. Вот поставь тоже. Вот это? Не, мы вместе есть должны. Раз, два, три. Ням, вкусно. Вкусно? Ой, я уже пожирнел. Сейчас. Так. Ну, так. Дай сидел. Ты зачем мой живот выкинул? Ладно, я спать. Ладно. Куда? Куда? Ай! Ты чего в мою головоломку зашел? Я не понял. Не спи с огнем. Я сплю с огнем. Ты спишь с огнем, ты спишь не с огнем. Да, это Давай же спать. Давай же спать. Так вот твоя палатка, вот моя. Ай! Все, я понял. Все, давай спать, давай. А то вы? Ты нахрена есть? Малик, что с тобой случилось? Я голодный бомжик. Я голодный котик. Да не плачь, бомжик. Мы тебе какашку в рот поставим. И сожрешь. А ну иди спать давай, в палатку. Иди. Где? Да иди ты, иди. Иди давай. Нет. Так. Ну давай же спать. Да ты нахрена меня вырубаешь? Ну ничего страшного. Давай, иди спать, быстро сказал, сука. Я сорвал это говно. Придурок! Придурок или да? Нет, я не придурок. Есть ты придурок. Хорош. Да спи! Ёба твою мать. Я голодный был. Иди спи давай, ладно. Все, спокойной ночи. Я как? Спокойной ночи. Голодный бомжик. А ты не плачь, Колик. Бомжик, ты даже песни неправильно поешь. Да? Не надо спи!
Я заколебал. Нахрена? А ты зачем винтовку достал? Мне страшно. В смысле? Малышка, не ори. Ну, иди давай спи. Иди спи. Да убери! Да давай уже нормально, ты заколебал. Давай. Не плачь, котик. Ладно. Ладно, все, давай спать. Давай, не спи, я тоже буду спать. Не спи? Уже не... Ребята, это самая смешная серия. Это не страшная серия, а смешная какая-то серия. Да харе, бля, придурок, ты что ли? Я не понимаю. Ладно, все, давай спать уже. Я голодный бомжик. Да ты не плачь, бомжик. Мы тебе... Ты говоришь, я уж тебе палатку не поставлю. Ты заколебал меня. Чё? Я записал. Лазерометовка. Да ты заколебал. Давай нормально серию записывать. Ты это не как будто ты придурок. Не ори, малышка. Не ори, ты заколебал уже. Сам заколебал. Ладно, все, давай нормально играть. С тобой это нереально. О, нереально. Ладно, давай спи. Иди от меня! Голодный бомжик. Да записывай серию нормально, не как Ладно, давай. Ладно. Алло, удалить тебя из друзей, хорошо. Не надо. Ладно, больше не нужно. Давай. Павлик, давай, да. Давай. Спим. Да уберись. Ты вы больше никогда Я лечу. Ай! Я Спайдермен, а ты пухет. Да заткнись. Ну ты Ну хорошо уже. Алло. Все, ладно, давай спать. Без спросов. Давай спать уже. Не зайдешь. Никогда не зайдешь ты. Не зайдешь ты. Ну ты Я голодный бомжик. Да хорош уже голодный пердун. Чё? Голодный пердун. Все, давай. Ладно, все, давай спать. Пошли уже спать. Все, давай, спать. Давай, иди спать, я тебе ляпну. Иди спи, давай, говори. Давай, иди спи. Иди спи. Мне эта курица и так заколеб... Да ты...
Блин, курица лучше. Где твои палатки? Быстро я сказал. А, так это твоя палатка? Это моя, да, дебил. Да хорош! Ладно, все, не буду. Я голодный буду. Ладно, ну все, давай спать. Я не бомж. Спать давай. Нет. Спать давай. Пиу. Спать, Придурок! идём со мной спать. Идём спать давай. Все, уже 3 часа до убийцы. Давай спать. Так из-за тебя, блин, мы 3 часа не спали. Давай, иди спи, уёбка. Иди спи. Иди со мной спи. Твою палатку же удалил. Блин, это моя палатка была. Чел, я просто лох. Давай, иди, спи давай. Ладно, все, не буду больше я. Ладно, не буду я, так каннибал ты уже орать, малышка. Ладно, все. Так. Да давай реально нормальную серию записывай, ты лагу. Ладно, иди спи давай. Так попробуй мне ловушку поставить, я тебя убью, говнюк. Мало же я вышел из сервера. Ха-ха, малышка. Боялась. Ладно, заходи, я просто не буду. Заходи давай, мы уже 3 часа долбимся. Из-за тебя, блин. Как все название помнишь? Так, помню, блин. Иди давай. Это моя палатка, уйди! Так, блин. Так, друг. Он ждет. Буду спать. А что такое? Какое? Ой, что, притругал? Не-не-не-не-не. Что ты вдруг делаешь? Так, что делать? Здорово. Так кто-то с черными с красными глазами. В натуре. Вон там за деревом. Их много теперь. Готовим пушки. Они пропали. Блядь, что за бред? Где все патроны? У меня патронов нет. У меня оружие есть, а патрона нет. Перезарядить не могу. Да я тоже. У меня патронов нет. Что делать? Алло. А вдруг сейчас спасатели приедят? Спасатели, ура! Давай, садимся. Быстрее! Ой, нет, не так. Я хотел сюда сесть. Вот. Давай. Полетели! Ой! Алло, там опять красные глаза! Они что, за нами следуют? Ну глянь! Они нас преследуют! Ну там еще одна Быстрее! Быстрее летим!
Ладно, на платформе поднимись вот здесь. Ай. Вертолет! Он встал. Давай, прыжок веры. Алло, Вертолет еще не вдруг он не один, а его духи еще. Какой дух? Ну, духи его. Да. Алло, давай ты его типа не видишь. Где у меня? На паузу поставь, на паузу поставь, на паузу поставь. Экрана, Ай, уходи, друг, у меня селились походу. Да поставь видео на паузу, я не смогу убежать. Поставь видео на паузу. У меня пролагало. Ай, меня заразили, друг, беги. Ты чё? Да меня заразили, беги. Пока еще не заражен. Так, Ну что, всем хана будет. Ха-ха-ха. где он? Этому кабрицу ханет. Так. Надо сверху посмотреть. Где вертолет? О, прилетел. Да ладно, сигнала не откуда оно взялось. Алло, где мы были? Иди на серую крышу. На крышу. На серую крышу, иди на серую. Странно, его тут нет. Алло, посмотри, где камень. Так, надо найти его и все. Серую крышу поднимись. На серую крышу поднимись. Так вот серая крыша. И иди вперед. Где меня заразили. Что, где он? Почему его нет? Что-то... Алло, я только что кинул тебе, Вот, я тебе только что дал, вот, я здесь. А? Я только что здесь, блин. Что? Что с ним такое? С тобой все хорошо? Это что творишь? Тебе конец, капринец улиц. Он не должен попасть. Делай анимацию лечь. Отстань, отвянь. Алло, не стреляй в меня. Алло, просто не стреляй в меня, я бессмертный. Ой, я это школу. А я его вот так просто. Ты что творишь? Ты сам напросился. Давай, лапа.
отвянь от меня. Отстань. А ну ладно, откуси. Откуси, еще руку надо. Все, минус одна нога и минус одна рука. Ну все. Думаешь, тебе это поможет? Ай! Сваливаем. Надо регенерировать. Ой. Где там аптека? Пытаться надо. Регенерация. Ух. Ой. Эй, все хорошо? Вставай! Вот блин. И ты напротился. Блин, у меня еще 70 жизней в запасе. Сейчас. О, ты здесь? Алло, я тут. Давай, надо сделать еще один вертолет. Вот он! Вот он, вертолет скибидистный еще один. Так. Алло, не убивай меня, потому что это я бессмертный же. Где мои ракеты? Он выплюнул кости. А ну отвянь. А ну отвянь от меня. Пьет кровь. Кровь вкусная. Врезаюсь на всех парах, на! Думаешь, я это почувствовал? Ай-яй! Ай! Ай! Надо брать другой транспорт! Что это? Что? Почему? Что с ним? Делай анимацию бежать. Я себя делаю полностью. Вторую ногу, минус вторая нога. Минус вторая нога. Все, теперь он ходить не может, только лежать и все. Сейчас еще руку не будет. А ну у тебя ног нету, ты ходить не можешь. Только двигаться. Минус третья. Тебе хана. Получай. Кровь чуть-чуть. Что? Джипак же. Надо сделать
так, чтобы он в меня не попал. А кто ты там, желтенький человечек? Ай, больно! Ой. Ты что, отрегенерировал? Из Теперь него, надо из руки его чуть-чуть, это кровь из руки чуть-чуть. реально кровь. И шляпы еще, из шляпы еще. Так, ну все. Я пошел. Ну все, буду долбить тебе. На! На тебе. Алло. Алло. Кровь, из него течет кровь. Большая кровь. Он еще... живой? Эй, ты живой? Просыпайся. Я сказал, просыпайся. Алло. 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 Так, короче. Так, сейчас. Оп. Ай, чё? Где? Дурацкое время. Да, блин, где он? Автобус разбит. Откуда камень есть? Ты кто? Уйди от меня быстро! Ты чё? Ты кто? Ай! Кто? Нога! Ты чё забыл, Лео я? Ай! Какой ты там нафиг Лео? Сахаре! Алло, ты чё? Вообще, что ли? Да, Катуха поехал. Да, я тут. У тебя чё? Ай! Катуха поехала, что ли, или что? Ай! Это ты? Прости, я тебя забыл. Ты куда? Прости, я просто забыл. Я просто сознание потерял. И это была последняя часть. Спасибо за ролик. Всем пока.